Короче, приехал 1173 с такой интересной проблемкой. Будем разбираться. Ручка создает вот такие вот звуки. Ну, вот в принципе есть что-то такое наводящее мысли. Смотрите. Короче, вот проблемка. Вовремя спохватились. Шлейф ручки, короче, тер. Хорошо, оболочка изоляции есть хорошая. Но уже начала вытирать. Говорится, лучше поздно, чем никогда. В данный момент не поздно. Будем устранять. Nobody know. Nobody know. Nobody know. Nobody know. Nobody know. В общем, у нас вот здесь уже подрава. Надо потик снимать и все это выводить вовнутрь. То есть когда-то кем-то было установлено неправильно.